Приветствую всех свободных людей этой вселенной. А, хочу представить вам документы, которые мы делаем вот в данный момент для предъявления ТЦКшникам и полицейским. Вот можете обратить внимание, это посвящение праздновать язвийскому облику. Давайте а, заглянем вовнутрь, что здесь происходит у нас. Так, смотрите, а, это довидка с номером, вот ваше имя, призвище по батькове. Фотографії в принципі ми любую можемо сделати і зобразити вас, так сказать. Печатка справжня, тобто, вот, вот справжня печатка по конституції. Читаємо дана довідка діє по всій території України. Кожен співробітник ТЦК має негайно станцювати гопака перед власником даного документа. Працівник поліції має фільмувати танець на камеру. Uh, это то, что перед вами будут делать, когда вы покажете этот документ. Дальше, вот очень важно, обратить внимание, здесь до витка вот, до кинтя uh, пизды И дальше, собственно, описание до витка у всех вымерах. Это очень важно. На ней не влияет uh, выпроменевание 5G мережи. До витка захист в темных сущностей, включающий противников ТЦК и Национальной полиции Украины. І ще дуже важливо, власник цієї довідки проголошується на весь цей світ вільною людиною, згідно 15-ї, також 22 ї статей вселенської постанови від початку створення віртуальної реальності і номер нашої віртуальної реальності, Підписана на головним ТЦКшником, от, собственно, інтелектуальна подпись Зеленський підписав, от, можете перевірити, і, звісно, підписав а, Великий Архонт. Тот, кто, собственно, развернул этот виртуальный мир, вот его, собственно, подпись тоже есть. А, вроде бы шутка, а вот, а вроде бы и не шутка. Кто знает, кто знает, ребята. Поэтому, в принципе, можете обращаться вот такие документы, вот такого образца, который принимается во всех вымерах и просторах нашей виртуальной реальности. Он принимается, и результатом вы будете очень, очень довольны.